Сегодня решили устроить пионерский костер. Рядом с ним настолько жарко, вон. Вы не представляете, я сейчас в печке как будто. Видали? Сейчас я подойду еще ближе, прям рядом с забором, видите? Ой! Волосы горят. Вы не представляете? Не, если подходить к нему, ты как будто в духовку залез. Фу. Вон, вот, смотрите, сад. Ну, еще раз повторю. В следующем видео я покажу всю свою семью, считая с собаками. Можно брать будет в следующем видео блокнот и записывать на ручку. Вот, посмотрите на этот костер. Кипяточек реальный. Видите? Вот Кай. Где сюда? Вот Кай. Вот Кай. Вот Кай. Ну что ж, посмотрите, какая красивая луна. Вы, наверное, не увидели? Вон, это луна. Вон. Но вам, наверное, было не сильно видно. Вы посмотрите. Это жесть. И ради только вас, подписчики, сейчас подойду к огню реальному. Перед этим не забудьте подписаться, поставить лайк и написать... хотя... Я горю кипятком. Все. Штаны. У меня штаны реально горят. Ну что ж, на этом, я думаю, можно и закончить. Всем пока-пока.